Здравствуйте, дорогие мои! Вы на канале Приют Ангелов. Я не начал свой ролик с обращения «Добрый день, дорогие мои», потому что день, видимо, немножечко недобрый. Только что позвонили из Чихачева, даже несколько звонков было о том, что туда приехали ОМОН, человек 40, которые собираются что? Несколько дней мне назад сообщили, что они собираются забрать мясо. То есть коров, свиней, наверное, еще и огородные продукции, которая там была выращена. Достаточно интересно. Но, с другой стороны, совсем недавно прислали стишок, который опубликовал Андрей Ефанов, это информационный отдел Кинешемской епархии, который под Новый год сообщил, что держитесь, сектанты, все будет плохо. То есть, на самом деле, под видом того, что там некая секта пытается со свиньями, с коровами и с людьми разобраться и что-то там закрыть. Что-то там закрыть. Закрыть-то все, что хочешь, можно. Но патриарх об этом вот только что сказал, как это все происходит. В настоящее время украинская церковь подвергается беспрецедентным преследованиям со стороны государственной власти. Эти гонения сопоставимы по своему размаху и цинизму разве что с гонениями за веру в веке 20 в нашей стране. Повсеместно проводятся обыски в епархиях, монастырях, на приходах. По надуманным предлогам заводятся уголовные дела на духовенство, на верующих, которые также дискредитируются в СМИ. Да, он сказал, что это происходит на Украине. Но ведь это началось у нас, началось не сегодня, не вчера, а происходит все время, пока находится у власти патриарх Кирилл. Это и сотни изгнанных священников, которых точно так же уголовным делом пугали и преследовали через государственные органы. Это дело отца Сергия Романова, который теперь за решеткой сидит. Это теперь дело отца Иноники. Они что хотят с 80-летним старцем сделать? В тюрьму посадить? Второе, что, конечно, хотят, чтобы не было тех, кто приезжает к отцу Ионаники, а там увеличился поток, я вам так скажу, как каждый день все больше, больше, больше. Люди вот со всей этой ситуацией, которая происходит в стране, ищут духовную подмогу. А где? А где? Батюшка молится за страну, за патриарха, за президента, за всех молится. И намек Ефанова, что это секта, и больше того, мы с вами обсуждали, что подставленная там журналистка съездила и попыталась показать, как тут все плохо, потом проплаченный канал «Человек и закон» показал ее лживый репортаж, конечно, ведут к тому, что там секта, ее нужно закрывать. Но извините, секта по определению Дворкина – это объединение внутри церкви, которое исповедует какое-то инакослужение. И мы видели с вами достаточно много сект, которые в конечном итоге те же кочетковцы. Служат и служат, разрешили им на русском языке служить, и все, перестали они быть этой сектой. Секта по государственным законам становится нетерпима, если она какие-то, выдвигает пропаганду там террора, насилия, и так далее и тому подобное. В Чихачево никак этого не могут несколько лет найти, все эти претензии, потому что батюшка никогда не говорил плохо ни про патриарха, ни про страну, ни про президента. Его видение того, как все будет, что вот будет кровопролитие, все же сбывается. Че его ругать за то, что он говорил 3 года, что будет
война, если война произошла, и так далее и тому подобное. Поэтому, дорогие мои, вот вы звоните мне со слезами, с напряжением, с какой-то такой вот, с гневом на те органы, которые приехали. На самом деле я хочу вас успокоить, что война со свиньями и с коровами, ну, это их дело, если там неправильно как-то ведется фермерская деятельность. Но война с духовностью не бывает со стороны этих органов. Они просто не способны в духовность внедряться своими законами, силами, автоматами, чем они там, наручниками и так далее и тому подобное. Потому что духовность – это другой мир. И я вас больше того хочу успокоить, что если вы посмотрите на жития святых, начиная там с Иоанна Златоустого, Василия Великого и так далее и тому подобное, то вы увидите, что каждый из них проходил это. Иоанн Златоуст почему в Абхазии-то умер? Как его 3 раза лишали сана и ссылали и высылали и так далее и тому подобное. Поэтому ничего особенного не происходит, это искушение. Каждый из нас эти искушения по-разному для своего совершенства проходит. Некоторым чадам, ну вот, например, чадом отца Наума было дано, что последние 2 года он говорить не мог, принимать не мог. И они, некоторые охладели, распались, а некоторые так и остались в этой силе. Точно то же самое происходит и здесь, в Чихачево. При этом я вам могу сказать, что если когда-то важно было приехать, попасть на отчитку, лично повстречаться с отцом Ионаникием, то сейчас, когда духовные качества отца перешли в святость, никакой необходимости в этом нет. Вы можете с ним общаться, молиться на расстоянии, вы можете принимать все его благословления, вопросы задавать. Если вы духовное чадо, то вы услышите ответы. Если вы желаете в общей молитве участвовать, то вы почувствуете, как вы воссоединились. И поэтому я могу сейчас сказать и констатировать только одно. Сектой это назвать нельзя, потому что церковь сама отъединила его как бы от себя. То есть лишили там сана якобы и так далее. Если это не внутри церковь, то как же это все? Это значит иноверцы. Так они, что ли? Или как это их обозначить? Иноверцы могут регистрироваться, могут не регистрироваться, могут сами собираться и молиться, что они делают. Если там нет никаких противозаконных, то есть против государственных, еще каких-то выступлений, то это-то как можно закрывать? Как людям нельзя разрешать молиться самостоятельно, собравшись сами в тех помещениях, которые у них есть? У нас даже по закону религии такое не разрешается. То есть молятся и ладно. Поэтому я думаю, что нам всем нужно успокоиться и понять, что все это идет от Бога для большей святости и самого отца Ионикия, и тех, кто его окружает, для того, чтобы они созрели. А созревание это происходит в духе радостью, спокойствием, умиротворением, перестаем осуждать тех, кто гонит и привлекает и всячески обижает нас. Ведь в этом есть совершенство духовного христианина. Поэтому, видимо, недостаточно было для того, чтобы всех, кто причислен к этому Чихачеву, сделать святыми. Вот через эти мученичества они получат большие награды на небесах. Поэтому 40 человек мало, пусть туда приедет 1000 человек, пусть туда приедет дивизия правоохранительных органов. Самое главное, что с вашей стороны не сопротивляйтесь, не выказывайте зла, не пытайтесь что-то удержать или еще что-то. Это может быть просто провокация. Поэтому спокойно принимайте, молитесь где-нибудь там в стороночке, у дома у Батюшкиного встаньте и молитесь. И все принимайте как благословление от Господа. Здоровья всем, радости.
Аминь.